Ты сидишь на кухне, пьешь утренний кофе и смотришь, как за окном лениво раскачиваются ветки старой яблони. Обычное, тихое утро. И вдруг этот звук. Глухой полый стук, длящийся меньше секунды. Хлопок. И сразу за ним абсолютная, неестественная тишина. Ты подходишь к окну, всматриваешься, но стекло чистое. Опускаешь взгляд вниз, туда, где цоколь дома встречается с травой. Там, на серой земле, лежит маленькое серое тельце. Глаза открыты, крылья расправлены, но движения нет. И ты стоишь у стекла, чувствуя странную беспомощность, совершенно не понимая, что только что произошло и можно ли еще что-то исправить. Где они совершают ошибку? Почему то, что кажется нам безопасным убежищем, внезапно превращается в невидимую стену? Этот короткий стук раздается в российских дворах каждый божий день. Тысячи людей слышат его, но почти никто не понимает, свидетелями чего они на самом деле стали. То, что птица врезается в твое окно, это не нелепая случайность, не глупость животного и недосадное совпадение. Это результат работы вполне конкретного жестокого механизма, который прямо сейчас запущен на твоем участке. Этот механизм абсолютно невидим для тебя, но смертельно опасен для каждого пернатого, который приближается к твоему дому. Добро пожаловать на канал «Разум птиц». Прежде чем досмотреть это видео до конца, подпишись, потому что то, что ты сегодня узнаешь, навсегда изменит твой взгляд на каждое окно в твоем доме. Сегодня мы разберем, что именно видит птица, когда смотрит на твое стекло, почему обычная кормушка может стать смертельной ловушкой, и как обычная коробка из-под обуви может спасти жизнь, если действовать правильно. Факт первый. Иллюзия пустоты. Ты смотришь на окно и видишь стекло. Для тебя это прозрачная преграда, граница между теплом комнаты и прохладой сада. Ты точно знаешь, что там есть твердая поверхность. Но птица эволюционно лишена этого знания. В ее мире прозрачных твердых предметов просто не существовало до того момента, пока человек не начал строить дома. Птица не способна воспринимать стекло как барьер. Вместо этого она видит отражение. И это отражение для нее не картинка на стене, а абсолютная, осязаемая реальность. Когда твое окно отражает ветки березы, растущей во дворе, или глубокое синее небо над крышей, летящий со скоростью 30 км в час воробей не видит препятствия. Он видит продолжение своего привычного мира. Он видит коридор, свободный путь, безопасную крону, куда можно спрятаться от ястреба. Орнитологи годами фиксируют этот феномен. Птица не летит в стекло. Она летит в тот мир, который в этом стекле отражается. И она вкладывает в этот полет всю свою скорость, без остатка и сомнений. Здесь и кроется самый неожиданный поворот. Мы привыкли думать, что птицы глупы, раз не могут запомнить расположение дома. Но это не глупость. Это идеальная, доведенная до автоматизма реакция на зрительные сигналы, которым их предки доверяли миллионы лет. Ситуация становится критической в яркие солнечные дни, когда физика превращает твои окна в безупречное зеркало. Чем гуще зелень за твоей спиной, тем смертоноснее ловушка. Выйди завтра утром в сад, отойди на 10 метров и посмотри на свой дом. Ты увидишь там небо. Ты увидишь в точности то же, что видит синица за секунду до удара. Факт второй. Смертельное расстояние точки. Каждый, кто вешает кормушку за окном, совершает одну и ту же ошибку. Она кажется логичной. Ее часто советуют в интерьерных блогах, но именно она стоит птицам жизни. Это ошибка размещения кормушки на расстоянии от 3 до 9 метров от стекла. Кажется, что это идеальная дистанция. И птиц из комнаты хорошо видно, и до дома вроде бы есть безопасное расстояние, чтобы они успели сверзнуть. В орнитологии этот промежуток называют зоной гарантированной смерти. Это именно то расстояние, которое необходимо испуганной или сорвавшейся с места птице, чтобы развить свою максимальную, фатальную скорость перед ударом о стекло. Специалисты лаборатории орнитологии однозначны в своих выводах. Безопасных зон всего 2. Кормушка должна висеть либо ближе 1 метра от стекла, лучше прямо на нем, на присосках, либо дальше 10 метров. Все, что посередине, это не компромисс. Это капкан. Сначала кажется, что повесить кормушку прямо на стекло значит подвергнуть птиц еще большей опасности. Но логика здесь переворачивается. Взлетая с кормушки, находящейся в 30 сантиметрах от окна, птица физически не успевает набрать скорость. Если она и заденет стекло, то просто самортизирует, отскочит и полетит дальше. Но если кормушка стоит в 5 метрах, испуганная резким звуком, стайка зеленушек рванет в сторону дома на полной скорости. У них не будет ни времени, ни пространства для маневра. Взгляни сегодня на то, где стоит твоя кормушка. Если она в этой средней зоне, просто переставь ее.
Это займет 5 минут, но спасет больше жизней, чем любая покупная защита. Факт третий. Часы особого рископасность не распределена по суткам равномерно. Твое стекло не убивает постоянно, у него есть периоды максимальной экспоненциальной смертоносности. И первый такой пик наступает в первые 2 часа после рассвета. Солнце встает, его лучи бьют под острым углом в окна, смотрящие на восток, превращая их в идеальные сияющие зеркала. И именно в эти часы лесные и садовые обитатели просыпаются самыми голодными. Им нужно восполнить энергию, потерянную за ночь, они двигаются быстро, агрессивно, активно делят территорию. Пик активности живых существ накладывается на пик зеркальности стекол. Второй опасный промежуток – последние 1,5 часа перед сумерками. Солнце уходит на запад, зеркалами становятся западные окна. Птицы совершают свои финальные, отчаянные броски в поисках корма, торопясь до наступления темноты. Весной этот риск удваивается из-за гормонов. Самец зяблика, защищающий свой участок в мае, не летит осторожно. Он несется на пределе возможностей, преследуя соперника или реагируя на собственное отражение, которое принимает за конкурента. Его мозг просто отключает анализ структуры пространства. Осенью и весной к местным птицам добавляются мигранты. Если твои постоянные обитатели, местные синицы, за месяцы жизни во дворе примерно запомнили геометрию твоего дома и облетают его по дуге, то пеночка-веснячка, летящая из тайги в Африку, видит твой дом впервые в жизни. У нее нет карты твоего двора. У нее есть только зрение, а зрение говорит ей, что впереди чистое небо, отраженное в твоей спальне. Факт четвертый. Имена которых мы не знаем по самым скромным подсчетам экологических организаций, от столкновений со стеклами ежегодно погибают сотни миллионов птиц по всему миру. Но цифры со многими нулями не трогают сердце, они слишком абстрактны. Давай сделаем эту статистику осязаемой. Чаще всего погибают не городские голуби или вороны, они как раз научились выживать в бетонных джунглях. Погибают лесные певчие птицы, зарянки, корольки, дрозды, славки. Маленькие существа, которые преодолели тысячи километров ночного полета, выжили под проливными дождями и увернулись от хищников, чтобы закончить свой путь на стекле веранды в твоем дачном поселке. Но гибнут и те, кого ты знаешь в лицо. Поползень, который зимой ловко бегал по стволу березы вниз головой. Снегирь, чья ярко-розовая грудка радовала тебя в январские морозы. Большая синица, которая брала семечки почти с твоей ладони. Исследователи из Эксетерского университета доказали то, что многие любители природы знали интуитивно. Птицы, прилетающие к твоей кормушке, это не взаимозаменяемая серая масса одного вида. Это яркие индивидуальности. Когда об твое окно разбивается поползень, это не просто какой-то поползень. Это именно тот самый парень, который прилетал к тебе 3 года подряд, у которого была своя манера забавно переступать лапками по подоконнику, и который всегда прилетал самым первым, в сумерках. Одна моя знакомая рассказывала, как 4 года подряд к ней на подоконник прилетал один и тот же самец дубоноса с приметным сломанным перышком на крыле. Она знала его привычки, знала, на какую ветку он садится ждать своей очереди. В октябре она услышала стук. Она нашла его под окном столовой. Она сказала, что после этого сад стал другим, более тихим, и эта тишина не имела никакого отношения к отсутствию звуков. Это была тишина пустоты. Факт пятый. Ошибка милосердия, представь ситуацию. Удар все-таки произошел. Ты выбегаешь на улицу, птица сидит на траве, она жива, глаза открыты, она тяжело дышит, но не улетает. Что делает обычный человек? Он поддается первому порыву сострадания, берет ее в руки, начинает гладить, заносит в теплое помещение, пытается напоить водой из пипетки. Это кажется спасением, но в 9 случаях из 10 такое милосердие убивает. Что происходит внутри этого крошечного существа в этот момент? Удар о стекло – это тяжелейшая черепно-мозговая травма. У птицы сотрясение мозга, ее вестибулярный аппарат разрушен, она дезориентирована и испытывает дикий, запредельный физиологический стресс. А стресс для дикого животного – это не просто плохое настроение. Огромный выброс кортизола и адреналина в кровь, когда ее, раненую и беспомощную, берет в руки гигантское существо, то есть ты, хищник в ее понимании, приводит к мгновенной остановке сердца. Твои теплые ладони убивают ее быстрее, чем сама травма. Все, что ей нужно в этот момент – это темнота, абсолютная тишина и покой. Возьми обычную картонную коробку из-под обуви. Сделай в ней пару дырочек для воздуха. Аккуратно, используя плотную ткань, а не голые руки, переложи птицу внутрь.
Закрой крышку, поставь коробку в темное, прохладное место, подальше от кошек, собак и телевизора. Не открывай крышку, чтобы проверить, как она там. Не давай ей воду, при сотрясении мозга отек легких от воды наступает мгновенно. Засеки ровно 30 минут. Через полчаса вынеси коробку в сад и сними крышку. В 90% случаев птица, восстановив координацию в темноте, пулей взмоет вверх. А если ты оставишь ее приходить в себя на траве под окном, соседский кот найдет ее быстрее, чем ты успеешь дойти до крыльца. Факт 6. Каскад тревоги, не каждый удар птицы о стекло звучит как громкий, отчетливый хлопок. Иногда это очень тихий, едва заметный глухой стук. Его легко спутать с упавшей с крыши веткой, стуком дождевой капли или естественной усадкой деревянного дома. Но прямо сейчас под твоим окном, возможно, лежит в траве оглушенная синица. А ты даже не подозреваешь об этом. Но у твоего сада есть свой язык, и он может предупредить тебя, если ты научишься слушать. После любого, даже самого тихого подозрительного звука у окна, обрати внимание на то, как ведут себя остальные птицы на участке. Удар о стекло запускает механизм, который биологи называют каскадом тревоги. Пернатые воспринимают этот внезапный звук и последующее падение сородича как прямое нападение невидимого хищника. В саду мгновенно меняется акустическая картина. Ты услышишь резкие, отрывистые, панические крики. Синицы начинают издавать свое знаменитое «чи-чи-де-е-е», но с огромным количеством добавочных слогов орнитологи доказали, что длина этого крика напрямую зависит от уровня опасности. Все движение в саду замирает. Птицы либо мгновенно разлетаются в густые кусты, либо застывают на ветках, превращаясь в неподвижные столбики. Если после легкого стука в окно в твоем дворе вдруг воцарилась зловещая тишина, или, наоборот, поднялся неистовый крик мелких птиц, твой сад только что сообщил тебе о трагедии. Птица может сидеть всего в полуметре от твоего фундамента, спрятавшись под раскидистым листом лопуха. Научись распознавать этот сигнал. Чем быстрее ты найдешь пострадавшего и посадишь его в коробку, тем выше шансы, что его сердце не остановится от страха. Факт 7. Убийцы из темноты дважды в год, весной и осенью, над нашими головами разворачивается одно из самых масштабных зрелищ на планете. Миллиарды птиц пересекают континент под покровом ночи. Зарянки, славки, мухоловки, дрозды – они поднимаются в воздух сразу после захода солнца. Они летят в темноте, ориентируясь по звездам, созвездиям и магнитному полю Земли. В пиковые ночи миграции радары погоды фиксируют над городами колоссальную биологическую массу, движущуюся на высоте нескольких сотен метров. Они делали это миллионы лет, пока мы не построили свои города и не залили их искусственным светом. Наше ночное освещение, окна многоэтажек, свет на верандах, мощные садовые прожекторы – полностью ломает их навигационную систему. Свет привлекает ночных мигрантов, как манит ночных бабочек. Птицы теряют ориентиры, сходят с курса и начинают в панике кружить вокруг освещенных объектов, не в силах вырваться из этого светового плена назад, к звездам. Они кружатся часами, до полного истощения сил, тратят запасы жира, которые копили неделями для дальнего перелета, а затем просто врезаются в стекла зданий, которые они физически не способны разглядеть в темноте. Задумайся об этом. Маленькая пеночка, которая выжила в тайге, пролетела тысячи километров над глухими лесами, летела всю ночь, ориентируясь по Большой Медведице, внезапно затягивается световым полем твоего дачного поселка или городского квартала и разбивается о стекло твоей кухни, в которой ты просто забыл выключить свет, уходя спать. Программы «Выключи свет», которые сейчас запускаются во многих странах, показывают невероятные результаты. Простое отключение иллюминации в периоды миграций снижает смертность птиц в разы. Выключай свет на веранде и задергивай шторы с 9 вечера до 5 утра в мае и сентябре. Это не стоит тебе ничего, но это спасет тех, кто никогда не прилетит на твою кормушку, но прямо сейчас летит в темном небе над твоей крышей. Факт 8. Что ты можешь сделать сегодня есть 3 простых, конкретных шага, эффективность которых подтверждена научными исследованиями. Во-первых, нанеси маркеры на свои самые зеркальные окна. Важна плотность. Расстояние между метками должно быть не более 5 см по горизонтали и 10 по вертикали. Если промежутки будут больше, птица попытается протиснуться между ними. Одиночный силуэт хищной птицы, который часто продают в магазинах, не работает, птицы не боятся его. Они просто воспринимают его как пятно и бьются рядом. Работают специальные наклейки, белые маркеры или даже обычная гуашь, которой можно нарисовать узоры на внешней стороне стекла.
Это снижает число столкновений на 90%. Во-вторых, передвинь кормушку прямо на этой неделе. Возьми рулетку и измерь расстояние. Либо вплотную к стеклу, либо дальше 10 метров. Этот параметр важнее, чем марка корма или конструкция самой кормушки. И в-третьих, гаси ночной свет в периоды пролета птиц. Начни с кормушки. Это займет 5 минут твоего времени сегодня вечером. И тогда птица, которая сорвется с нее завтра утром, испугавшись шума, получит шанс на жизнь, которого у нее не было сегодня. Это не какой-то грандиозный, сложный подвиг. Это просто маленькое, тихое проявление ответственности за то место, где ты живешь. Птицы, которые прилетают в твой сад, выбрали именно его среди сотен других участков в твоем поселке или кооперативе. Они доверились этому месту. И то, как ты поступишь с этим доверием, как ты обустроишь пространство, которое они посчитали безопасным, имеет значение. Теперь ты знаешь про коварство отражений, про смертельные метры, про картонную коробку в темноте и про свет, горящий в ночи. Это знание меняет все. Оно делает твой двор по-настоящему живым и безопасным. Расскажи в комментариях, приходилось ли тебе слышать этот глухой стук у своего окна? Находил ли ты птицу и получилось ли ее спасти? Я читаю каждый твой комментарий, и именно эти истории остаются со мной дольше всего. Увидимся в следующем видео. Ты стоишь перед окном своей гостиной солнечным майским днем и разглядываешь собственное лицо в стекле. Ты видишь свои глаза, очертания комнаты за спиной, а чуть глубже – сочные зеленые листья черемухи, которая растет прямо под окном. Для тебя это привычная, едва заметная игра света. Ты делаешь шаг назад, стекло на мгновение бликует, и картинка меняется. Но задумывался ли ты когда-нибудь, что происходит с этой картинкой, когда угол падения лучей меняется всего на несколько градусов? Почему именно в самые ясные, безоблачные дни наши дома превращаются в невидимые конвейеры смерти для тех, чьим зрением мы так восхищаемся? Факт 9. Ловушка двойного стекла и анатомия обмана, чтобы понять, почему птицы бьются о наши окна с такой пугающей регулярностью, нужно заглянуть внутрь их черепной коробки и посмотреть на мир их глазами. Большинство людей уверены, что у птиц идеальное зрение. Это правда, но лишь отчасти. Их зрение идеально приспособлено для поиска крошечных гусениц на коре или для обнаружения хищника в небе, но оно имеет фундаментальный изъян, когда речь заходит о рукотворных объектах. У большинства певчих птиц глаза расположены по бокам головы. Это дает им колоссальный угол обзора, почти 360 градусов. Они видят все, что происходит сзади и сбоку, но зона их бинокулярного зрения, то есть область прямо перед клювом, где картинка от обоих глаз соединяется в трехмерное изображение, ничтожно мало. Она составляет всего от 10 до 20 градусов. Когда птица летит на высокой скорости, она смотрит не вперед, как человек. Она смотрит по сторонам и вниз, сканируя пространство на предмет опасности или пищи. Перед собой она видит лишь размытое пятно. И если в этом пятне отражаются деревья, ее мозг мгновенно дорисовывает безопасный маршрут. Но современная архитектура усугубила эту проблему, создав двухкамерные и трехкамерные стеклопакеты. Что происходит, когда свет падает на такое окно? Он отражается не один раз. Он отражается от внешней поверхности первого стекла, затем от его внутренней поверхности, а потом от стекол следующего пакета. Для человеческого глаза эти микроотражения сливаются в одно. Но птица, чья скорость обработки зрительной информации в несколько раз выше нашей, они воспринимают до 150 кадров в секунду, в то время как человек, всего около 24, видит сложнейшую, глубокую оптическую иллюзию. Двойное стекло создает эффект невероятного объема. Отраженный сад кажется птице еще более трехмерным, еще более настоящим, чем реальные деревья за ее спиной. Она видит глубину там, где находится монолитная плита. И когда наступает весна, этот эффект усиливается за счет так называемого сквозного просвета. Если в твоем доме есть комнаты с окнами на противоположных сторонах, например, кухня и гостиная, соединенные аркой, или угловые окна на веранде, возникает смертоносный визуальный коридор. Птица видит свет насквозь через дом. Она думает, что летит сквозь туннель в густом лесу. Отрезок чистого пространства шириной в несколько метров манит ее. Она складывает крылья для быстрого пролета и натыкается на препятствие, которое невозможно было предугадать. Факт 10. Ультрафиолетовый тупик, когда ученые поняли, как именно птицы видят мир. Индустрия защитных средств предложила, казалось бы, гениальное решение – ультрафиолетовые наклейки. Логика была безупречной. Человеческий глаз не видит УФ-спектр.
Поэтому окна останутся абсолютно прозрачными и красивыми для нас. Но птицы, от скворцов до лазаревок, имеют четвертый тип цветовых рецепторов, который позволяет им видеть ультрафиолетовый свет. Для них эти наклейки должны были сиять яркими неоновыми дорожными знаками. «Стой! Здесь стена!» Рынок мгновенно наводнили декоративные силуэты бабочек, листьев и птиц, светящихся в UF-диапазоне. Люди с облегчением обклеили ими свои загородные дома, уверенные, что проблема решена. Но здесь исследователей ждал сокрушительный провал, который перевернул всю концепцию невидимой защиты. Независимые тесты орнитологических станций показали, что эффективность одиночных UF-наклеек стремится к нулю. Почему так произошло? Во-первых, интенсивность ультрафиолетового излучения сильно меняется в зависимости от времени суток, облачности и времени года. В пасмурный ноябрьский день, когда перелетные птицы массово перемещаются через твои дачные участки, ультрафиолета в атмосфере ничтожно мало. Наклейка просто гаснет. Она становится блеклым сероватым пятном, которое летящая птица замечает слишком поздно. Во-вторых, и это самое главное, птицы реагируют не на сам факт наличия какого-то знака, а на структуру пространства. Если посреди огромного зеркального окна площадью 2 квадратных метра висит одна красивая УФ-бабочка, птица не воспримет все окно как препятствие. Она решит, что это просто крупное насекомое, летящее в чистом небе, и попытается облететь его слева или справа. Результат остается прежним – глухой стук и падение. Индустрия УФ-защиты оказалась маркетинговым мифом, который успокаивал совесть человека, но не спасал пернатых. Единственный способ заставить УФ-технологии работать – это покрывать ими 100% площади стекла в виде сплошной сетки или узора с шагом в те самые 5 см. Но такое производство стоит огромных денег, и обычные бытовые наклейки из интернета здесь бессильны. Факт 11. Анатомия удара и невидимые травмыч. Что на самом деле происходит с телом птицы, когда она на полной скорости врезается в твою оконную раму или стекло? Большинство людей думают, что птицы ломают шею. Когда они находят неподвижное тельце на отмостке дома, они аккуратно трогают его и видят, что голова неестественно запрокинута. «Сломала шею мгновенная смерть», — говорим мы себе, чтобы унять чувство вины, ведь мгновенная смерть кажется не такой мучительной. Но патологоанатомические исследования орнитологов рисуют совершенно иную, гораздо более пугающую картину. Шейные позвонки птиц невероятно гибкие и прочные, они эволюционно созданы для того, чтобы выдерживать резкие повороты головы на охоте и при чистке перьев. Сломанная шея – это редкое исключение, составляющее менее 5% от всех случаев. В остальных 95% птица погибает от внутричерепного давления и массивного кровоизлияния в мозг. Когда синица весом в 11 граммов врезается в стекло на скорости 35 км в час, сила удара пропорциональна тому, как если бы человек на полном бегу врезался лбом в бетонную стену. Но самое страшное происходит с теми птицами, которые после удара не упали замертво, а смогли подняться и улететь. Мы смотрим им вслед с облегчением. Ну надо же, оклемалось, повезло. Ошибка. Большая часть этих птиц обречена. Внутри их крошечных тел запущены процессы, которые мы не видим. При ударе о жесткую поверхность птица получает не только сотрясение мозга, но и тяжелейшую баротравму легких и разрывы воздушных мешков, уникальных внутренних органов, которые обеспечивают им двойное дыхание во время полета. Кровь начинает медленно заполнять эти мешки. Птица улетает на адреналине, прячется в ближайших кустах в паре десятков метров от твоего забора, а через 2 часа медленно погибает от удушья или внутреннего кровотечения. Именно поэтому так важно не давать очухавшейся на траве птице улетать сразу. Если она не может взлететь вертикально вверх в первые 3 минуты, ей нужна квалифицированная помощь, а не просто твое оптимистичное напутствие. Факт 12. Архитектурный приговор мы привыкли обвинять в гибели птиц огромные стеклянные небоскребы в деловых центрах мегаполисов. Кадры из Нью-Йорка или Торонто, где волонтеры собирают коробками погибших пернатых у подножия зеркальных башен, облетают весь мир. Это создает опасную иллюзию. Кажется, что проблема там, далеко, в больших городах с их безумной архитектурой из стекла и бетона. А наш тихий деревянный дом в деревне или аккуратный коттедж за городом – это оазис безопасности. Статистика Института экологии и эволюции бьет наотмашь. Зеркальные небоскребы виновны менее чем в 1% от общего числа смертей птиц. Основной удар наносят не они. Настоящие убийцы – это малоэтажные частные дома
пригородные коттеджи и обычные дачные постройки. На их долю приходится почти 44% всех фатальных столкновений. Оставшаяся часть распределяется между городскими многоэтажками средней этажности. Почему твой уютный дачный домик опаснее стоэтажной башни? Все дело в окружении. Небоскребы стоят в окружении асфальта. Там мало зелени, и птицы реже концентрируются в этих зонах в поисках корма. Твой же дом находится в эпицентре птичьей жизни. Вокруг него растут ягодные кустарники, стоят деревья, разбиты цветники, висят кормушки. Птицы живут здесь постоянно. Плотность их полетов вокруг твоего дома в 1000 раз выше, чем вокруг стеклянной высотки в центре города. Каждый новый элемент красивой жизни – стеклянная веранда, панорамные окна в пол, зеркальная входная дверь или прозрачные шумозащитные экраны вдоль трассы у твоего поселка – это смертный приговор, подписанный местной экосистеме. Мы заманиваем птиц в свои сады обилием еды и укрытий, а затем выставляем против них невидимые мины в виде незащищенных окон. Ты стоишь у того же окна, когда солнце уже скрылось за горизонтом, оставив на небе лишь узкую полоску бледного, холодного заката. В комнате тепло, тихо, уютно. Твоя рука тянется к выключателю, и комната мгновенно заливается мягким светом торшера. Ты возвращаешься к своему чаю, не замечая, как за стеклом, в сгущающихся сумерках, твое окно вспыхнуло ярким, манящим экраном. Для тебя это просто уютный вечер дома. Но для внешнего мира, для сотен крошечных существ, которые прямо сейчас летят на высоте птичьего полета над твоим районом, этот клик выключателя изменил правила игры. Куда уходит их жизнь, когда они теряют свои ориентиры? Почему наш комфорт требует такой незаметной, но страшной дани от дикой природы? Факт 13. Смертельный дизайн и ловушка современных трендов за последние годы. В загородном строительстве закрепился один очень опасный архитектурный тренд, который буквально выкашивает популяции певчих птиц в пригородах. Это панорамное остекление, огромные окна в пол, стеклянные переходы между корпусами и прозрачные ограждения балконов или террас. Люди хотят быть ближе к природе. Они платят огромные деньги за то, чтобы стереть границу между интерьером и садом. Но стирая эту границу для себя, они создают абсолютный хаос для птиц. Самый страшный элемент такого дизайна – это так называемые стеклянные углы, когда два панорамных окна сходятся на углу здания без видимой массивной опоры. Птица, подлетая к такому дому, видит не просто отражение сада. Из-за того, что угол прозрачен с двух сторон, она видит ландшафт, находящийся за домом. Ей кажется, что здание можно пролететь насквозь. Физика этого процесса беспощадна. Летящий соловей или пеночка не затормозит перед прозрачной плоскостью, потому что его мозг настроен на поиск открытых пространств. Скорость удара в таких зонах всегда максимальна, у птицы нет ни единого шанса выжить. Вторым по опасности трендом стали зеркальные тонировочные пленки, которые наклеивают на окна, чтобы защитить комнату от перегрева и чужих глаз. Человек изнутри видит все отлично, а с улицы окно превращается в идеальное, глубокое зеркало. Если обычное стекло отражает около 8-10% света, то зеркальная пленка отражает до 80%. Это означает, что иллюзия дикой природы становится абсолютной. В таком стекле небо выглядит синее, а деревья – гуще. Это идеальная приманка, которая работает без сбоев 12 часов в сутки, превращая твой стильный дом в невидимую бойню. Факт 14. Опасная подкормка и календарь миграционных волн. Мы привыкли вешать кормушки зимой, когда наступают сильные морозы, и нам кажется, что весной с появлением первой зелени птицы улетают в лес, и опасность исчезает. Но статистика столкновений говорит об обратном. Настоящий всплеск смертей происходит не зимой, а в два четко очерченных периода. Весной, во время брачного сезона, когда на крыло встает первое поколение молодых, неопытных следков. Самый опасный месяц в году – это август и начало сентября. В это время в твоем дворе появляется огромное количество молодых синиц, поползней и воробьев. Они еще не знают территории, их полет не уверен, они легко пугаются любого шороха и устремляются в рассыпную, если в этот момент на пути их панического бегства оказывается незащищенное стекло. Происходит массовая гибель. Но есть еще один скрытый фактор риска, о котором не догадываются садоводы. Это декоративные кустарники с яркими ягодами, которые мы высаживаем прямо под окнами для красоты. Рябина, калина, барбарис, боярышник, дерн. Осенью, когда эти ягоды созревают, они привлекают огромные стаи кочующих дроздов-рябинников или свиристелей.
Стая налетает на куст одновременно, начинается суматоха, птицы толкаются, дерутся за лучшие грозди, вспыхивают короткие драки за территорию. И в этой суете, уворачиваясь от сородича, птица делает резкий маневр в сторону, прямо в панорамное окно веранды, перед которой растет эта самая рябина. Получается двойная ловушка. Мы сначала приманиваем голодную птицу ярким кормом к самому дому, а затем подставляем ей невидимый барьер. Если ты хочешь посадить ягодный куст, сажай его минимум в 10-15 метрах от стен дома. Это спасет сотни жизней тех, кто прилетит к тебе кормиться осенним днем. Факт 15. Масштаб катастрофы и глобальный исход. Давай отступим на шаг назад и посмотрим на картину в целом, выйдем за пределы твоего двора. Птицы – это не просто красивое украшение наших садов, это важнейший элемент биосферы, без которого привычный нам мир рухнет за считанные месяцы. Одна пара синиц за время выкармливания одного выводка уничтожает до 10 тысяч вредных насекомых, включая гусениц шелкопряда и майских жуков. Дрозды и свиристели расселяют семена лесных деревьев, поддерживая жизнь зеленых легких планеты. А теперь сопоставь это с цифрами. Миллиард птиц, погибающих от стекол, ежегодно только в Северной Америке и Европе. В масштабах России эта цифра исчисляется десятками миллионов. Это означает, что каждый день из экосистемы выбиваются колоссальные силы, сдерживающие нашествие вредителей и поддерживающие баланс в лесах. Большинство этих птиц погибают в полной тишине и безвестности. Их тела не лежат на виду, их моментально уносят бродячие кошки, сороки, вороны или муравьи. Ты можешь годами жить в доме, слышать тихий стук раз в месяц и думать, что проблема преувеличена. Но реальность такова. На одну найденную тобой птицу приходится до 10 тех, кого успели съесть хищники до того, как ты вышел на крыльцо с утренним кофе. Это невидимая, тихая экологическая катастрофа, которая происходит прямо сейчас на уровне каждого пригородного участка, каждой дачи, каждого окна. Факт 16. Реальные решения, которые меняют будущее МС, о чем мы сегодня говорили, может показаться мрачным и безвыходным. Но прелесть ситуации в том, что эту проблему невероятно легко решить. Тебе не нужны миллионные бюджеты, тебе не нужно менять окна или перестраивать дом. Все инструменты уже находятся в твоих руках, и они невероятно просты. Давай закрепим 3 главных правила безопасности твоего двора. Первое – правило 5 сантиметров. Любые маркеры, узоры, нити или наклейки на стекле должны располагаться так, чтобы между ними не было пустых пространств крупнее спичечной коробки. Ты можешь использовать специальный меловой маркер, которым рисуют на витринах магазинов. Нанеси им с уличной стороны стекла аккуратную сетку из точек или тонких линий. Для человеческого глаза изнутри комнаты эти линии станут незаметными уже через 2 дня. Наш мозг просто научится их игнорировать, как игнорирует москитную сетку. Но для птицы это стекло мгновенно превратится из пустоты в непреодолимый забор. Второе решение – обычные москитные сетки. Если у тебя стоят пластиковые окна, не снимай сетки на зиму и держи их закрытыми даже тогда, когда окно закрыто. Наличие сетки с внешней стороны полностью убирает зеркальный блеск и делает стекло матовым и заметным для пернатых. Даже если испуганная синица врежется в москитную сетку, сетка сработает как батут. Она самортизирует удар, птица просто отскочит от нее, не получив никаких повреждений внутреннего уха или легких, и полетит дальше по своим делам. И третье – управление светом во время миграций. Заведи привычку закрывать плотные шторы или опускать жалюзи, если в комнате горит свет после наступления темноты весной и осенью. Это минутное действие спасает жизни тем ночным странникам, которые сейчас летят над твоим домом на высоте ночного неба. Посмотри снова на свое окно, на ту яблоню, с которой мы начали наш разговор. Круг замкнулся. Теперь ты видишь не просто стекло. Ты видишь границу 2 миров, один из которых нуждается в твоей защите. Твой дом больше не обязан быть безмолвной ловушкой. Ты можешь сделать его безопасным причалом уже сегодня. Расскажи, замечал ли ты, какие птицы чаще всего прилетают к твоим окнам? Замечал ли ты изменения в их поведении после того, как вешал кормушку? Напиши об этом в комментариях, давай вместе сделаем наши дворы безопасными для тех, кто наполняет их пением. До встречи в новых выпусках на канале Разум Птиц.